меня, конечно же, совсем не было времени рассказать, как я завершила свое голодание, как я вышла. В общем, из 30 планируемых я была на голоде 21 день, а затем начала выходить. Выходила я не по классике, ни на соках, ни на овсяных отварах, киселях, кашах. В моем понимании это не совсем верная система. Вообще методов голодания на самом деле очень много. Опыта также у людей очень много. Каждый выходит по-своему, что ему больше подходит. И помимо того, что я практикую голодание периодически с 2013 года, уже порядка 6 лет я глубоко изучаю то, что связано с высокожировым и низкоуглеводным питанием, почему очень хорошо совмещать голодание и низкоуглеводное питание. И основываясь на своих умозаключениях, для себя уже давно я выбрала выход именно белковый. Понятно, мы не начинаем с мяса, я начинаю выходить на сыворотке, на тех жидкостях, которые не будут как-то очень сильно поднимать инсулин, потому что соки не самая правильная пища, первоначальная, на мой взгляд, на которую вообще стоит выходить. Первые 4 дня это сыворотка и бульоны. Затем я начала подключать сыр, яйца, какие-то маслины, каперсы, кислые огурцы, что ферментированные продукты растительного происхождения. Состояние организма замечательное, и за счет того, что после 4-го дня мы добавляем уже белково-жировую составляющую, у нас качественно, физиологически, естественно, запускается процесс желчегонный. Вообще, чтобы было понимание, да, качественный, естественный процесс пищеварения у нас запускается при условии, что начинает работать желчный пузырь. Чтобы запустить его в работу, мы должны употребить жир преимущественно животного происхождения, либо масло МСТ, либо кокосовое масло, но в чистом виде, разумеется, жир небезопасно употреблять, поэтому если после недели, после 4 дней вы начинаете включать сыр, как очень хороший, нутриционально плотный продукт, белково-жировой, то с ЖКТ становится все в порядке после долгого сна, скажем так, что в период 21 дня голодания ЖКТ спит. Сегодня 6-й день после выхода, и уже абсолютно спокойно я могу себе позволить что-то из своего привычного кето-рациона. В частности, это термически необработанные мясные продукты, например, карпаччо, либо тартар. Конечно, для классических адептов это будет дико. Плюс для людей с пониженной кислотностью, кто привык по большей части переваривать углеводы, неважно, сложные или простые углеводы, здесь у людей по умолчанию кислотность снижена. И если такие люди уходят в голод, в длительный, потом начинают выходить, конечно же, им будет сложновато уже через неделю включать в свой рацион мясные продукты. Я не рекомендую это делать всем. Это важно понимать. Я лишь делюсь своим опытом. И, возможно, кому-то он также будет полезен. Если вы практикуете кето, карнивор и уходите на длительный голод, вам не нужно выходить по классическим схемам, там, на соках, да, на тех же. Потому что если у человека, в принципе, изначально проблемы с инсулиновой резистентностью, вообще с инсулиновым обменом, то ни о каких соках не может идти речи. Вот, поэтому бульончики и сыворотка никому не повредят в первые дни, скажем так. Ну и можно резюмировать. За период 21 дня у меня ушло порядка 12 килограмм. Из них вернулось 6. Это нормально. Я думаю, следует понимать, что только минимальная часть от основного сброшенного веса – это жир. Это лучше ничего. Остальное приходится на какой-то мусор внутри организма, на воду. Вот так, когда вы начинаете пить, есть, конечно же, мышцы также заполняются жидкостью, которой они лишаются в момент голодания. И что самое важное, ушел хронический кашель. У меня по утрам всегда есть какой-то кашель. Неважно, болею я или нет. Это связано с тем, что из-за любого вирусного или инфекционного заболевания самый большой удар берут легкие, в моем случае.
И поэтому так исторически сложилось, что страдали они больше всего. Вот. Но 21 день голода не прошел даром, помимо сброшенного веса. Я прям чувствую, как все моменты с тканями прошли свое логическое обновление, и в том числе ткани легких.